Сегодня в Улан-Баторе как никогда свежий воздух. Все потому, что сегодня в Монголии проводится праздник – День без машины. В это время перекрываются центральные улицы этого замечательного города. Гости и жители столицы выходят гулять. Гуляют по проспекту, дышат свежим воздухом, слушают музыку, катаются на скейтах, роликах, самокатах, велосипедах и другом транспорте, который не работает на бензине. Меня чуть 3 раза не сбили самокатчики. За моей накачанной спиной находится магазин с мороженым. Но очередь большая, и поэтому я там стоять не буду. Колкраш здесь, на площади Сухэ-Батора, кушает мороженое вкусное. Отстоял очередь получасовую. И сейчас буду наслаждаться. Называется вот так вот. Ice cream. Вкусняха. Столько молодежи. Это очень круто. Это очень вдохновляет. Я недавно общался с другом монголом. Он сказал, что в Улан-Баторе проживает 1 500 000 человек. Это ровно в 3 раза больше, чем в Якутске. Я-то думал, что 3 500 000 проживает здесь. А оказывается, 3 500 000 это по всей Монголии. Очень много красивых девушек ходит. Hello! Вот. Знаете, как я буду рассказывать своим друзьям тот момент, когда на мне задержала взгляд монголка? Вот так. Блин, ну машины в Улан-Баторе это огромная проблема. Тут такие сумасшедшие пробки, я даже сам их ощутил. Я однажды стоял 2 часа в пробках, я офигел. Но это еще мало, потому что люди стоят по 6, по 8 часов в пробках. Нужно что-то делать либо с транспортом, либо с дорогами. Либо транспорт сокращать, либо дороги увеличивать. Строить дороги. Строить. Ну что такое? Гребаный туберкулез. Ага. Так. Что я говорил-то? Надо дороги строить. В общем, строить дороги. 2-й этаж, чтобы вот на 1-м этаже машины ездили и на 2-м этаже. 2-этажные дороги нужны. Никогда не был в Конго или Сенегале, засенегалил, будто вселился с синяками, любовной полигамии писал стихами, но не выстегивал на сцене, как МС Хаммер, врагов ломая с одобрения эгрегора, как Капитор Магомедов, Конора Макгрегора, прикалывался героином и не нюхал кокс, моя подруга горячая, как Меган Фокс. Что-то кей-поперское, прикольное. Люди отдыхают. Ну, кто смелый? О! Отлично. Я тут хожу уже около 2 часов и за все это время не видел, чтобы кто-то обнялся. Я помню, раньше тут молодежь активно ходила с табличками free, hug, hug me и так далее. Сейчас такого нет. Странно. Почему? Я только что подслушал один разговор. Ребята разговаривали. И точно так же задавались вопросом. Почему сейчас никто не обнимается? Раньше же всегда обнимались. Были надписи hug me, free hug. И другой отвечает: ты что, не в курсе?
В прошлом году приехал какой-то скуф из России и начал всех обнимать. Я походу начинаю понимать, что здесь происходит. Везде люди ходят с надписями Hug me, free hug. Hug – это обнимать. И походу можно обняться. Ну-ка, сейчас я попробую. Hug, free hug. Ну-ка. Вау, thank you, Байла. Hug. Oh, very nice. Oh, thank you, Байла. Free hug. Come on. Yes. Have a nice day. Have a nice day. Hey, free hug. Oh, yeah. Come on. Байла, have a nice day. Местное ФБР посмотрело этот ролик, им это очень не понравилось, и они запретили обниматься. Вот такая вот ситуация. Ну, это, конечно же, шутка. Хотя, может быть и нет, потому что ни одной таблички Hug me, free hug, обнимите меня, нету. Ну и признаться честно, если бы сейчас были такие же таблички, люди обнимались, я бы не принял в этом участие. Потому что я не хочу распыляться. Я считаю, что нужно обнимать только одну девочку. Сосредоточиться на ней одной. Такая вот информация. Такие вот мысли у меня в голове. Кто меня поддерживает, ставьте лайк. Все мероприятие подходит к концу. Мне очень понравилось. Я подышал свежим улан-баторским воздухом. Я считаю, что такие мероприятия нужно проводить чаще, хотя бы раз в месяц, а еще лучше каждую неделю. Всем peace. Кокраш с вами.